привет! Вы на канале Саша ЛПС, и сегодня я леплю камин для ЛПС. Поехали! И вот что нам понадобится. Вот столько кусок, вот такой кусок коричневого, вот такой маленький кусочек оранжевого для костра, вот такой красный тоже для костра, и вот такой красный для плитки. И начнем мы с самого костра. Берем оранжевый и красный и перемешиваем. И теперь берем коричневый и разделяем на два куска оранжевый. Берем и отделяем. Это для трубы. Не жалейте пластилина. Я его просто размягчаю. И вот такая труба у вас должна получиться. Теперь берем оставшийся кусок и берем другой коричневый. Отламываем от него кусок и перемешиваем с другим коричневым. И у вас должны получиться вот такие вот переходы. Тут почти с красного в коричневый. И берем кусочек, лепим трубу. И вот такая труба у вас должна получиться. Теперь лепим сам камин. Он должен получиться тонкий, но устойчивый. И вот что у нас должно получиться. Сгинаем бока и прилепляем, чтобы получилась такая коробочка, полукоробочка. Хоть в ней и темно, но она получилась как камин. Теперь берем трубу, я сделала вот такую дырочку в ней и прикрепляем. Мне кажется, она слишком толстая, поэтому делаем ее поменьше. Вот я сделала поменьше, теперь замазываем. И в конце, когда я уже закончу, я буду лепить плитку. И у меня остался вот такой кусок, надо слепить дно, чтобы костер стоял. И пока что вот такая вот то ли кроватка, то ли камин у меня получилось. Теперь нужно сделать железную сетку. Для этого мне нужен серый. Берем немного серого и лепим. И вот так должно получиться. Теперь лепим огонь. Берем вот такой кусочек. И вот такой огонь у вас должен получиться. Теперь ставим огонь внутрь. И вот так вот должно получиться. И на этом у меня все. Всем пока. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки. Пока-пока.